Включил. Так, первая позиция. Так, это первая позиция. Вот она, вторая позиция. Третья позиция. Синий. Четвертая позиция. О, красный, как в аду. Пятая. Ну, синий вообще ни к чему, я думаю. Шестая. Седьмая. Зеленый. Восьмая. И все, и опять первая. Короче, получается 8 позиций, да? М. Оставь сам. А, ну вот этот надо оставить. Не, мне кажется, это лучше. Вот этот Во, с красненьким во, вот. да. Так красный, как в аду, я думаю, не нужно. Ну, это потом Сергей сам настроит.